Совершилось! Мы дождались новую игру, которая способна уделать GTA. Может, это и вовсе GTA 6, или это очередной клон GTA, который и вовсе не способен тягаться с GTA. Что ж, давайте разбираться. У микрофона MaxPod, устраивайтесь поудобнее, сейчас будет интересно. С чем мы имеем дело? Игра носит название 171. Странное название, не правда ли? Что это? Может, рост главного героя? Любимое число или что-то еще? Найти ответ на этот вопрос мне не удалось. Игрой занимается студия под названием Beta Games Group. Количество людей, работающих над игрой, тоже неизвестно. Бюджет игры также не ясно какой. Игра позиционирует себя как экшен от третьего лица в открытом мире. Короче говоря, игра в стиле GTA. 171 вышла в ранний доступ 17 ноября 2022 года. За то время, что игра находится в раннем доступе, она набрала очень даже неплохие отзывы для игры подобного жанра. Учитывая, что это только пре-альфа версия игры, а релиз намечен на 2023 или же на 2024 год, точной инфы найти не удалось, то эта игра может стать вполне неплохой игрой с открытым миром. Сейчас на фоне вы видите эпичный трейлер игры из Steam. Разрушаемость объектов, рагдолл физика, эпичные перестрелки, неплохая физика авто, красивые эффекты и многое другое. И все это на раннем доступе. Очень даже неплохо, казалось бы. Но давайте теперь запустим саму игру и посмотрим, что мы имеем на самом деле. Игра встречает нас с заставкой в стиле PUBG и главное меню, где особо нет никакой информации. Русского языка, естественно, нет, но и за английский уже спасибо. В настройках по дефолту выставлен высокий пресет, но при этом почему-то нельзя выставить разрешение. В игре она по умолчанию выставлена на Full HD, но мне нужно 2К. Ладно, обойдемся. Игра сделана на движке Unreal Engine 4. Хорошо это или плохо, я судить не могу. Запускаем New Game и оказываемся в каком-то небольшом городе. Сходу мне бросается в глаза разница с тем трейлером, что мы видели. А именно бросается в глаза графика. В трейлере все выглядело сочнее и будто более детализировано. Может это потому, что я не поставил ультра пресет, но нет, на нем разницы вообще никакой нет, а вот FPS просядет. Но это же только ранний доступ, поэтому на это смело можно закрыть глаза. Вот наш персонаж, к нему претензий нет. Что собственно-то дальше тут делать? Сюжета сюда пока еще не завезли. Сейчас здесь можно бродить и выполнять небольшие дополнительные задания по типу доставки еды, посылок и работать закладчиком. Можно приобретать оружие, есть магазины одежды, автомагазины, сейфхаус и в принципе на этом все. Это основное, что можно делать, кроме изучения местности. Что же о самой местности? Доступная карта небольшого размера. Это маленький городок, он воссоздан довольно-таки хорошо. Очень много уделено внимания различным мелким деталям на карте. Тут вам и различный мусор на улицах, дорожные знаки, остановки, на которых стоят люди, дворники убираются на улицах. В общем, очень много разного рода мелочей, которые делают игру живой, что нетипично для GTA клонов. В 171 явно запарились над созданием живого окружения. За это игре огромный плюс. А теперь о немаловажной части любой подобной игры – транспорт. Давайте посмотрим, как в игре обстоят дела с транспортом. Ну, во-первых, весь автопарк – это реальные модели машин, только с легкими изменениями. Само качество моделей в игре очень даже неплохое. Они имеют хорошую детализацию и по уровню, как на мой взгляд, практически сопоставимы с GTA 5. Что касается управления, то оно напоминает мне управление GTA 4, а именно валкость машин. Тут авто, так же как и в GTA 4, имеет большие крены при поворотах. Видно, как подвеска работает на неровностях, это добавляет реализма. Динамика автомобилей странная. На мой взгляд, динамические характеристики авто переданы на данный момент не очень хорошо. От этого управление кажется специфичным, будто это игрушечная машинка, не имеющая никакого веса. Повреждения авто присутствуют. Здесь они выполнены по тому же типу, что и в GTA. Что-то отваливается, что-то мнется, бьются стекла. Естественно, я и не ждал уровня BeamNG Drive, но повреждения выглядят вполне хорошо и, как по мне, их на данный момент достаточно. При этом есть даже тюнинг авто, где можно менять диски, изменять их размер, поработать с подвеской, перекрасить и многое другое. Авто не взрываются здесь
есть как в GTA. При сильном уровне повреждений сначала идут искры из-под капота, а потом появляется огонь, но взрыва нет. У меня, по крайней мере, было именно так. Также в игре присутствуют мотоциклы, но их управление крайне странное, оно очень дерганое и неестественное. Но на мотоциклах можно делать зато вот подобные веселые кульбиты, за это я плюс поставлю. NPC. Их довольно много, и они разные, каждый занят каким-то делом, в основном куда-то идут или же просто стоят. По качеству моделей они выполнены хорошо, плюс-минус по качеству на уровне GTA 5, ну может чуть-чуть хуже. Искусственный интеллект у врагов тоже неплох. Врагами тут могут быть банды, у которых также есть свой собственный уровень агрессии к главному герою, а также есть привычный уровень розыска полиции. При максимальном будет даже вертолет. Интеллект врагов неплох, они могут попадать по главному герою, но и назвать их интеллектуалами тоже нельзя. При высоком уровне розыска я особо не испытал никаких сложностей в противостоянии с полицией, и этот розыск причем довольно-таки быстро понижается. В целом по NPC и искусственному интеллекту вопросов нет. Для данной версии весьма хорошо. Оружие и стрельба. В игре представлено порядка 7 видов оружия. Это 2 вида пистолетов, автоматическая винтовка, дробовик, 2 вида SMG, граната и бронежилет. Но есть и недоступные позиции, которые возможно будут добавлены в скором времени. Стрельба в игре реализована неплохо. Звезд с неба, конечно, не хватает, но играть можно. В игре даже реализована система укрытий, позволяющая спрятаться за какой-либо объект и вести огонь оттуда. Выглядит все это дело кривовато, но это работает, и это главное. Что касается же главного героя, он имеет способность взбираться на невысокие постройки, а также перелазить через заборы. Во время бездействия он будет что-то говорить, кашлять, шмыгать носом, вот так, покачиваться, в общем делать вид, что это не просто болванчик, а нечто живое. По скриптум, в этой игре я хотел проверить самое главное, умеет ли главный герой плавать, но к сожалению тут нет водоемов, где бы это можно было проверить, есть только неглубокая река на окраине города. Разработчики, как знали, специально лишили меня возможности поплавать в этой игре. Давайте подведем небольшой итог. Так как это только ранний доступ, игра еще сырая, и это чувствуется практически во всем. Но это абсолютно нормально для pre-альфа версии. В будущем, я уверен, все мелкие косяки исправят. В игре много различных мелких багов, но как я уже ранее сказал, это неплохо. Какой будет сюжет у этой игры и будет ли локация больше той, что есть сейчас, вопрос, который, как и многие другие, остается без ответа. У авторов данной игры есть канал на YouTube, зайдя на который можно обнаружить, что работа над данной игрой ведется довольно-таки давно. Первые наработки игры датируются аж сентябрем 2015 года. И тогда как раз разработчики демонстрировали игру. И то, что было 7 лет назад, не очень уж и отличается от того, что есть сейчас на раннем доступе. Бесспорно, отличия есть, но их мало. И это наводит на некоторые мысли. Что либо игру бросали на неопределенный срок, что по датам выхода видео так скорее всего и есть, либо сейчас ее кое-как собрали для раннего доступа с целью сбора денег на разработку и доведение игры до ума, или же просто ради сбора денег и все. В общем, к чему я это все? Прогресс за 7 лет крайне мал, а релиз типа через 2 года. Ну а дальше, я думаю, вы поняли, к чему я клоню. Но будем надеяться, что разработчики действительно сделают что-то интересное, способное в какой-то мере составить минимальную, но долю конкуренции акулам из Rockstar. Что ж, пожелаем им удачи. Спасибо, что смотрели данное видео. Огромной вам всем удачи и пока.